Здравствуйте, это бокс номер 8. Сегодня мы вам хотим рассказать про машинку Fiat Palio. Вот. Тут у нас случился ушиб всей бабки. Вот такой вот автомобиль замечательный. Вот. Fiat Palio, европейская версия. Вот. Двигатель 1.2, 73 лошадиных силы. Вот. Застучал, затроил. То есть начали искать мы причину, почему он троит, стучит. То есть сняли вкладыши, сняли поддон, сняли головку. Значит, что мы нашли? От старости у него вот прогорела головка, прокладочка между клапанами, 3-4 цилиндр. То есть отсюда было троение. Двигатель троил. Причем, обратите внимание, это прогорело, это почти прогорело, она синяя. Вот уже с другой стороны даже тоже, видите, это прогоревшее, это почти синяя. Средняя прокладка, она в 2 раза тоньше, но она не пострадала. Произошло это почему? Либо грели мотор, либо как бы от старости, то есть просто головку вот так вот закрутило. Здесь ослабла перемычка, и поэтому прогорел. То есть от этого он троил, работал неровно. То есть, как вы сами понимаете, на 2 цилиндрах. Дальше полезли. У нас от этого троения рассыпались кольца маслосъемные. Вот куска кольца нету у нас. Вот. Должно оно вот так выглядеть, оно, видите, вот кусочка нету. Вот. Вкладыши тоже уже, посмотрите, стерся оловянный слой. Там олово, свинец, потом металл. Вот. Уже стерся, то есть вкладыши уже на пределе. Они уже вот так, осевого люфта не было, был люфт уже вот такой вот. Очень сильный, то есть они вот так уже. То есть вкладыши на пределе. Поршни тоже на пределе, то есть это задир не сильный, при таком задире будет работать. Это вот со стороны, где он работает на сжатие. С обратной стороны, как мы видим, все более-менее хорошо. Но всегда можно увидеть по нагару. То есть где он трется. Вот здесь он не терся, здесь не терся, как бы ничего в этом страшного нет, просто можно определить. Вот здесь он терся практически всей стороной. Опять же, вот здесь видно прорыв газов. Шел через кольца и так далее. Вот, значит, помимо того, что у нас прогорела прокладка, у нас стоят 4 поршня, из них 2 одинаковые, 2 разные вообще. То есть размер поршня у нас вот здесь, смотрите. Вот это размер B, стрелочка указывает, где у нас распредвал находится, привод ГРМ. Этот поршень у нас B, этот у нас идет BM, то есть другой совершенно. Третий у нас вообще идет AM. Вот если видно, АМ. То есть поршни разные, сюда уже лазили. Здесь, кстати, очень хорошо видно, как вкладыш потерся. Смотрите. Уже практически начал стучать. Вот, то есть здесь уже пошел жесткий задир. Коленвал прочнее, чем вкладыши, поэтому первым дерутся вкладыши. Вовремя мы их сняли. Но по факту вкладыши на выброс, поршни на выброс. Прокладка на выброс. Соответственно, коли у нас закрутила головку, мы головку приготовились шлифовать. Но делать мы этого не стали. Почему? Потому что существует такая вот интересная у нас проверочка на любой машине, если вы что-то делаете с клапанами. Вот так, башку поставим. Вот у нас на голове. Вот они, следы прогара. Вот здесь прогорела прокладочка. Вот здесь почти уже. Тут все замечательно. Вот. Значит, что мы делаем? Для того, чтобы нам ее отшлифовали, нужна опорная плоскость. Соответственно, мы снимаем распредвал с крышками, масляную трубочку. Вот. Вытаскиваем шайбы с толкателями, то есть здесь толкатели с шайбами, как на ВАЗ-2108 стоит, регулируются шайбы. И всегда в таких случаях проверяйте, то есть собрали назад без толкателей, чтобы распредвал ни на что не опирался, то есть чтобы он свободный. И после этого как бы его надо поволтуть, чтобы посмотреть, насколько он изношен вот здесь, вот в этих шейках. Можно их промерить, но так быстрее и как бы специнструменты не нужно. То есть, ну осевой люфт, понятно, здесь в пределах допуска. А потом мы креативим, проявляем неординарность мышления, берем его вот так и шатаем вертикально. И что у нас получается? Смотрите. Вот, покажи вот здесь. Вот он наш стук. Вот то, что стучало от старости. Вот. То есть эта головка, ее шлифовать смысла нет. Она на выброс. То есть дырка здесь уже в шейке настолько овальна. Вот оцените люфт распредвала. Вот сюда вот. Вот он наш стук. В этом случае будет такой жесткий стук, металл об металл, но он будет как бы немножко приглушенный, потому что сталь бьется по алюминию. Точно такой же стук будет при провороте вкладыши, то есть будет глухой металлический такой стук, не звон. Вот, то есть, вот на это тоже обращайте внимание. Здесь у нас выработалась от старости головка, это болячка вот этих двигателей 1 и 2. Вот, у них либо поршни клинит, либо вынашивается распредвал. Вот, еще обращайте внимание на вот эти вот трубочки.
на маленьких движках очень любят их ставить. Попадался нам двигатель Passat, Volkswagen Passat B2. Там стояла такая же трубочка. Ее назначение, она просто капает маслом на распредвал. То есть, но здесь хотя бы сделано грамотно. Здесь вот эти опорные как бы шайбочки, они железные, металлические. На Passat они пластиковые. То есть в связи с тем, что они ломаются, то есть вот такую штуку можно изготовить в полевых условиях, как бы в гаражных, из обычной тормозной трубки. То есть напильничком размечаете, пропиливаете трубочку, чтобы были дырочки над каждым кулачком. Все, и это будет работать. То есть просто еще одна болезнь, почему обращаю внимание. Забивается трубка вот этими вот нагаром и перестает работать. Соответственно, распредвал от этого тоже клинит. То есть вот, вот такая вот ситуация. То есть двигатель, к сожалению, ему помочь уже нельзя. Он очень сильно изношен. И тут замена двигателя. Потому что стоимость новой головки сопоставима со стоимостью контрактного двигателя. То есть не считая росточки, коленвала и так далее. Ну все, ну вот здесь вот как бы... Почему ушиб все бабки? Потому что двигатель, вы уже поняли, изношен. Плюс на этом Фиате еще разбита подвеска, он жрет резину, у него передние колеса стоят вот так вот. Ну и у него гнилой кузов. То есть под вот этими вот порогами ничего нету. То есть поднимать его опасно, находиться под ним тем более. Вот. Вот, собственно, такая вот ситуация. Вот. А вот, собственно, контрактный двигатель нам прислали за 25 тысяч рублей. То есть я понимаю, что двигатель редкий и так далее. Но двигателем я недоволен. Смотрите почему. Во-первых, смотрим мы. То есть мне принесли, показали видео, вот движок хорошо работает. В общем-то, такое видео можно снять, любой Фиат на улице останавливаете, поднимаете и снимаете видео. То есть вот, смотрите, вот там у нас герметик красный, не заводской. То есть за каким-то интересом его разбирали. Вопрос для чего? Хорошо, если поменять клапана или что-то. Вот. А если просто, допустим, у него крышка потекла, ну, возможно. Но если туда серьезно лезли, то есть большой вопрос, как он будет работать. Вот подозрительно чистые впускные каналы, посмотрите. То есть они вообще блестящие, как новенькие. Вся башка отмытая, то есть зачем-то ее снимали. Вот, но это ладно, работает и пусть работает. Вот. А дальше у нас уже, так сказать, пошел сельский ремонт. То есть смотрите, помпа. Вот, сейчас я попытаюсь пристроить лампочку. Вот так вот стоять. Вот. Смотрите, помпа у нас на вот таком слое герметика, пальцем замазана. Обычно так делается, когда нету прокладки новой. То есть для чего-то помпу снимает. И прокладки нет, просто густо мажет герметиком. Никто его потом почему-то не вытирает, пока его еще можно вытереть. Просто не течет и ладно, все хорошо. Вот. Другой вопрос в том, что это на новом контрактном двигателе. Посмотрите, еще стоит заглушка. Вот эта вот, она тоже новая. И явно вот под ней какие-то потеки. Причем не то тосол, не то масло. Вот. Ну, хозяин сказал оставлять это, он уже устал от поисков двигателя. Ну, его решение как бы. И помпа, соответственно, вот, посмотрите, какая красота. Вот здесь у нас вот контрольное отверстие, где оно есть-то вот помпы. Вот оно, видите, оно все у нас как бы это задристано все. То есть помпа текущая, здесь текла помпа до того, как он работал. Плюс нету вот у нас датчика, смотрите, какая дырочка очаровательная. Датчика давления масла нету. Ну, фильтра масляного, с другой стороны, тоже нету. Вот. Ну, в общем, этим движком я недоволен. Не знаю, как он будет работать. Вот. Но с текущей помпой, то сейчас мы будем из 2.1 собирать. С какого-то сцепления возьмем, помпу со старого переставим. Вот. Еще что-то, вот, датчики, все это. Ага. Так, ну, поставили мы двигатель. Вот. Практически собрали, решили, пока есть возможность, еще немножко рассказать. То есть нам осталось, по сути, вот подключить датчик давления масла и датчик положения коленвала. Значит, первое, что у контрактных двигателей, ну, если вы ставите контрактный двигатель, обращайте внимание, что на разных моделях они отличаются. Просто хочу вам показать, чем. Двигатель точно такой же, вот, но с другой модели автомобиля. То есть, во-первых, у него, смотрите, лапки крепления двигателя, они разные по длине. Вот здесь вот, если мы приложим, давайте покажем. Вот, на одну высоту, смотрите, лапка насколько длиннее. То есть по сравнению с болтом. То есть с этой лапкой сюда двигатель просто не встанет. Он, ну, с другой машины, как бы, ну ничего страшного, но сравните. Вот, они отличаются. Вот.
по креплениям одинаковые, разные по длине. То есть вешаем его назад. Вот. Дальше. Остается в воздухе висеть один разъем. Это какой-то еще то ли датчик давления масла, то ли что-то. Он должен быть вот здесь. То есть на старой головке он вот он. Вот, то есть здесь у нас стоит датчик. Судя по всему, это либо температура воды, либо давление масла. Ну, несущественно. Однопроводной какой-то концевик. Вот. Ну, то есть на контрактном движке, посмотрите, здесь даже сверления нет под этот датчик, как и самого датчика. То есть вот здесь, вот он. Видите, тут абсолютно ровная, блестящая поверхность. Тут ничего тут нет. Соответственно, вот этот разъем у нас останется висеть в воздухе. Чтобы нам не сверлить, не делать это, не вставлять туда датчик. То есть, конечно, это можно сделать, но как бы масляный канал, то есть для запуска двигателя этого хватит, чтобы посмотреть, как он вообще работает. Вот. И дальше, значит, самое интересное, мы все-таки доколебались, нашли мы все-таки метку на коленвале, где она есть, вот сейчас вам покажу. Значит, смотрите, метка на коленвале, она находится вот здесь, на маховике, то есть там ее нету на шкиве. Метка вот она. Вот, соответственно, у нас зубчики. Направление вращения двигателя идет вот такое, то есть 15, 10, 5 градусов, 0. То есть верхняя мертвая точка. То есть подразумевается, что когда вот эта штука, вот здесь такое окошечко, используя 18 зеркал и 4 светодиодных фонарика, вы должны увидеть, как вот этот вот нулевая точка ВМТ совпадет с вот этой штукой. Это будет ВМТ. В этот момент на головке должна совпасть вот эта вот прорезь. Вот посмотрите, здесь меток никаких нет, одна всего лишь прорезь, вот она, как на девятке. И она идет, она должна совпасть с вот этой вот впадинкой на головке блока цилиндров. Ну и вот этого хватит для установки как бы ГРМ. Ну вот, дорогие друзья, все, мы собрали наконец-то Фиата многострадального. Вот он стоит, красавчик, с контрактным двигателем. Вот, давайте некоторые нюансы вам еще расскажу. То есть двигатель завелся ровно, работает. Вот. Ну, здесь, конечно, тут неудобно мне за такую работу, но тут как бы пожелание хозяина, соберите из того, что есть. То есть из двух плохих один более-менее живой. То есть, значит, смотрите, все, он работает сейчас, завелся, все поступает, топливо не течет, тосол вроде тоже не течет. Смотрите, какие нюансы. Вот заправляли мы тосол. С этим очень часто сталкиваются Renault, Peugeot, Citroën, ну вот и как мы выяснили Fiat. Значит, заливаем тосол в бачок. Вот здесь у нас повсюду предусмотрены пробочки, чтобы выпускать из него воздух. Вот, в частности, вот здесь, вот она, на радиаторе, вот она пробочка. Приоткручиваем при заливке. Мы ее приоткручиваем, чтобы вышел воздух. Вышел воздух, закрутили. Следующая пробочка у нас... Зараз застрял. Следующая пробочка у нас, вот она. Вот здесь. Она тоже ниже уровня бачка. Вот. То есть вот у нас бачок, вот эта пробочка. Она ниже, она просто вы залили, и отсюда воздух выйдет. То есть пробочка представляет такую железную, вернее алюминиевую детальку. Это болтик М6 с такой крышечкой. Отверткой откручиваете, руками закручиваете. Там резьба пластмассовая, поэтому не переусердствуйте. Можете сломать легко. Открутили, выпустили отсюда воздух. Остается у нас последняя пробочка, вот она. То есть их вот две, видите, слева и справа. Вот эта последняя пробочка, она находится, да вот так. То есть она где-то вот на таком уровне, то есть она выше уровня тосола, то есть где-то вот так вот она находится. Вот. То есть чтобы прокачать воздух окончательно, а сделать это надо, потому что если в печке нету горячего антифриза, это значит, что в движке где-то пробка. Он качает на малом контуре при закрытом термостате, он качает его через печку. Вот, соответственно, если здесь его нет, значит в двигателе пробка воздушная. Вы можете его перегреть, он может там заклинить или что-то нехорошее произойти. Соответственно, обязательно вот это надо последнюю пробочку выпустить. Как это делается? Пробочку открутили, там воздух. Но поскольку он выше уровня тосола в бачке, вы ее, не пойдет он сам. Значит, старым дедовским методом, если у вас нет заводского приспособления, которое представляет из себя вот такую воронку, опять же, как на Citroёn, на Peugeot, вот такую воронку определенной высоты, она герметично накручивается, вы туда вот так наливаете, вот настолько больше антифриза, и она давлением, оказывается, уровень жидкости выше, она давлением спокойно
его просасывает, прокачивать. Если у вас нет этого, то вы делаете следующим образом. Вот как вы видите, у нас вот здесь вот машина стоит на уклоне, носом вверх. То есть просто ее на какую-нибудь горочку вот таким образом ставите, чтобы самая высокая точка это был бачок расширителя, куда выйдет весь воздух. Вот. В нашем случае уклон недостаточный, то есть мы недостаточно нам, чтобы уровень был выше. Значит, прокачивать в этом случае каким образом? Обязательно закрытая крышка. То есть вот она у нас откручена. Закручиваете до упора крышку, откручиваете пробку. И после этого просите кого-нибудь помочь. Или сами, если у вас там супер пальцы, и вы можете вот в это отверстие вот таким вот образом ее вот так вот закрутить. Вот. Мне это показалось проблематично, я попросил человека помочь. То есть вот таким образом открутили пробку. Помощник ваш нажимает на шланг, сжимает обязательно закрученной пробкой, потому что иначе здесь просто будет уровень жидкости подниматься. Она будет пшикать и тут же уходить назад. Закон сообщающихся сосудов. Вот, закручена крышка, помощник нажал ее и держит в сжатом состоянии. Вот в этот момент отсюда такой фонтанчик воды. Раз, воздух вышел, пошла вода. Пока он ее держит зажатой, вы спокойненько завернули пробочку и открутили вот эту. Все, у вас уровень жидкости восстановился, здесь жидкость есть, здесь нужный уровень. Таким образом прокачивается. После этого стандартная процедура. Стоите, греете машину, ждете, пока работает вентилятор. Вот. И на удивление двигатель работает более-менее ровно. То есть прям, откровенно говоря, приятно. Сейчас мы его запустим, покажем вам, как он работает. То есть вот давление масла у нас вот так сделано. Где-то здесь, прибор загорается. Вот, смотрим на давление масла. Еще раз. Вот. Работает. Вот у нас завелся двигатель. Стоит, пыхтит, тарахтит. Вроде бы все с ним хорошо. Дай бог, чтобы ездил он долго и счастливо. Вот. То есть, сейчас еще красивая картина, когда выпускной коллектор, двигатель, когда не работал очень долго, выпускной коллектор покрывается влагой, маслом. Поэтому, если вы выполняете какие-то такие работы, капитальный ремонт, обязательно с открытым капотом. Пусть он постоит, чтобы его прожгло, потому что он начинает вонять, все, испаряться. Вот. И после того, как он, собственно, испарится, чтобы это все не потянуло в печку. То есть, как-то вот так. Все работает. Дай бог, что наш Fiat будет ездить. Осталось некоторые запчасти там новые поставить, типа масляного фильтра, масла, то есть промоется двигатель, поменяем. И, собственно, все. Ездите, радуйтесь. Все, это бокс номер 8. Спасибо за внимание.